Услыши нас, Госпоже, печали и на молитве наши обрати матерное лице Твое. Не отвержи нас страшный час смерти, но предстань душе нашей, в ней да разлучитесь ей, есть тело. Пошли ангела мирно, встретение ея им же от злых духов бесплатно соблюдается покажи ей милостиво и благоуветливо правосудного судью веков. И же предстательствовать твоим прощением ей подаст и удостоит вечного покоя с избранными Божиими.